Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Мои дорогие зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что вы со мной зашли на мой канал, смотрите это видео, за вашу невероятную теплую поддержку в комментариях, лайками, за вашу помощь, мои хорошие. Земной вам поклон! Сегодня у нас будет отсыпочка на такую тему. Чего вы не видите и в упор не замечаете? Какую правду вам поведает песок? На что песок откроет вам глаза? Загадайте, пожалуйста, на себя. Давайте вместе посмотрим. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Мои хорошие, отсыпочка у нас общая. Пожалуйста, об этом не забывайте. Чужого не берите, но и свое не пропускайте. Есть у вас какая-то ситуация сложная, очень сложная, даже, знаете, как невыносимо сложная. Вы обреченно опускаете руки, как сдаетесь и говорите: ну нет сил, да, не вывожу я эту ситуацию. Скорее всего, вот закончим, да, пусть будет так. Я не могу больше бороться, я не могу больше там сражаться, я просто не в состоянии. Обстоятельства сильнее, чем я. Но вы не видите, что выход из этой ситуации у вас буквально по правую руку стоит. Рядом с вами есть человек, вот 100% есть человек, это может быть и мужчина, и женщина, по правую руку. Либо сидит по правую руку от вас, либо живет по правую руку от вас, либо, может быть, вы разговариваете постоянно, человек становится справа, который может вам помочь. И может, и хочет. И для этого человека, ну вот знаете, как пальцами щелкнуть, да, вам помочь. Ваша проблема в том, что вы считаете, что ваша проблема — это вот сугубо ваша ситуация. Вы стесняетесь, может быть, своей проблемы. Может быть, вы так, знаете, как привыкли, да, исторически сложилось, что вам никто никогда не помогал. Вам и в голову не приходит, что можно попросить о помощи. Прямо рядом с вами, по правую руку, есть человек, который легко, с легкостью, с радостью, не знаю, там за, может быть, час все решит, разрулит, договорится, и все сразу поменяется. Вам нужна помощь, а вы о ней не просите. Рядом с вами есть тот, кто с удовольствием, еще раз подчеркиваю, с удовольствием легко и просто может решить вашу ситуацию. Говорите, говорите о своих проблемах, говорите о своих неприятностях. У вас же есть рот, вы умеете это делать. Да, я имею в виду разговаривать. Не стесняйтесь своего бедственного положения, не стесняйтесь своих проблем. Есть проблема, вот рядом по правую руку уже есть решение. Попробуйте, просто попробуйте. Сразу же вот найдется и помощь, и решение, и все у вас случится и получится. А сдаваться и опускать руки ни в коем случае не надо, оно того не стоит. Проблема решаема. Решаемо. По правую руку стоит человек. Это не какой-то там чужой, незнакомый. По правую руку точно знаете, точно общаетесь. Может быть, даже родственники, либо близкие люди. Есть человек, поговорите. Поговорите, вам 100% помогут. С левой стороны образ человека, который не сводит с вас глаз. Человек, который очень сильно в вас влюблен. Ну, для мужчины женщина влюблена, а для женщины мужчина влюблен. Человек, который просто вами и грезит, и бредит, и по вам с ума сходит, и вами живет, и вами дышит, как засыпает с вашим именем на устах и просыпается с вашим именем на устах. Вы у него в крови, у этого человека. А вы не замечаете. Не замечаете. Человек, кстати, очень хороший. Человек ради вас и в огонь, и в воду. Вот и в огонь, и в воду.
Может быть, вы привыкли к этому человеку, да? Может быть, человека вы давно знаете, привыкли, вам и в голову не приходит, что этот человек в вас влюблен. Да, относитесь как к подруге, либо как к другу. Но вот здесь четко показывают, что если вы позволите, из вас получится просто замечательная пара. Рядом с вами есть этот человек, любит вас очень сильно. Он постоянно вот как-то рядом с вами пытается быть. Кстати, может быть, этот человек и этот человек — это один и тот же человек. Рядом с вами постоянно находится, под ногами у вас путается. Куда вы, туда и он. Либо где вы, там и он. Ну, либо она, если смотрит меня мужчина. Чувства настоящие, неподдельные и очень-очень сильные. Этот человек может сделать вас счастливой, либо счастливым. Только дайте возможность, дайте шанс. Может быть, вы прям совсем ушли от общества, от людей, постоянно дома находитесь. А этому человеку, ну, понятно, что когда вы дома, к вам не добраться. Есть тот, кто вас безумно любит, по-настоящему любит. Очень сильная любовь здесь ощущается. Как говорится, только маякни, да, только позови, и все. Я буду твой, я буду твоя, и все для тебя сделаю. Подарю тебе счастье, подарю тебе любовь. Так, ниже подкова. Перекресток подкова. Ну, здесь очень похоже на ситуацию надеяться на случайность, либо рисковать бездумно, да, когда человек думает, будь что будет, да, все равно попробую, либо все равно сделаю. Подкова влево смотрит. Не стоит надеяться на авось, не стоит надеяться на случайность, не стоит надеяться на то, что оно там само собой что-то случится, разрешится, там пролечу, повезет, проскочу. Ни в коем случае так не поступайте. Вам будет сопутствовать удача, вам будет сопутствовать везение, только когда вы все делаете четко и правильно, когда соблюдаете правильный алгоритм действий. Ну, допустим, у вас какое-то важное дело там, где-нибудь в банке, да, вам нужно там какие-то документы подготовить, вам нужно какую-то аппликацию оформить. Вы идете с полным пакетом, и вам улыбается удача. Там сотрудник банка, рассматривая ваше дело, ваш кейс, понимает, что вот человек ответственный, порядочный, да, такому нужно верить, можно и нужно верить. А если вы приходите, у вас ничего с собой нет, и вы там что-то просите, либо на чем-то настаиваете, удачи не будет. Просто не будет. Если вы беретесь за какое-то новое дело, когда вы все рассчитали, просчитали, обо всем узнали, все там продумали наперед, опять же, подготовились, удача вам будет сопутствовать. Когда вы, будь что будет, удачи нет. Понимаете? Здесь речь идет о том, что вы себя считаете человеком неудачливым, и при этом вы постоянно одни и те же ошибки допускаете, на авось надеетесь. Попробуйте поиграть с этой ситуацией, попробуйте вот в следующий раз подготовиться, все просчитать, рассчитать, там, справки в конце концов навести, информацию получить и просто проверьте. На самом деле удача, она всегда с вами, но только тогда, когда вы все делаете четко, правильно, ну, в строгом алгоритме. Вот тогда удача с вами. Когда на авось, на обум или будь что будет, конечно, вам не везет. Вы на самом деле удачливый человек. Просто научитесь работать со своей удачей. Научитесь с ней по жизни идти, а не надеяться, что она у вас под ногами будет валяться. Это не ваш случай. Это не ваш. Когда все делаете правильно, удача с вами. С правой стороны стрелка вниз, сердце. Но тут, скорее всего, вами играют, либо вами пользуются. Человек какими-то манипулятивными способами, средствами вас к себе привязывает. Это может быть и с любовью связано, да, когда вам там на жалость бьют, когда вам рассказывают, что ты никому не нужна, кроме меня, куда ты там денешься,
там одна останешься, пожалеешь, да, если со мной расстанешься. И также могут вам там рассказывать, что я инвалид, ножка, ручка болит, да, я вот ничего сделать не могу, мне нужно время там на подумать, на там, выздороветь, еще что должно произойти, там, планеты должны в один ряд стать, вот я жду этого дня. Да? Не верьте, здесь явно вами пользуются и вами манипулируют. Люди, которые действительно любят, ценят и уважают, никогда на это не пойдут, никогда не будут играть с вами, никогда не будут манипулировать вами. И с правой стороны, скорее всего, вы позволяете собой пользоваться, вы позволяете себя обманывать. Стрелка вниз, отток сил происходит. Вас просто, знаете, как этот лимон выжимают и вот шкурку эту откидывают. А с вас все соки, значит, берут себе и потребляют. И это все происходит, потому что вы это позволяете. Научитесь и любить себя, и ценить себя, и уважать себя. И будет вам счастье, мои хорошие. Да, люди должны кооперироваться, но это должно быть взаимно, а не так, что вы все отдаете, а вас потом еще за это шпыняют. Да, так не должно быть. Это могут быть и партнеры, с кем вы сейчас в паре в отношениях. Это могут быть и родственники, и самые близкие даже родственники, и коллеги, например, на работе. Да кто угодно может быть. С правой стороны вы позволяете отток сил из-за того, что вы позволяете собой манипулировать, собой управлять. Прекратите эту ситуацию, стрелка ваша пойдет вверх. Вы станете и сильнее, и веселее, и здоровее, и счастливее. Просто попробуйте. Справа на свинье едет женщина. Тройка. Подруга. Подруга очень по-свински с вами поступает. Я так понимаю, что это уже какая-то закономерность. Да, она постоянно себе позволяет свинское отношение, свинское поведение в вашу сторону. А вы все терпите, а вы все боитесь подругу потерять, например. Да? Либо если мужчина смотрит, то друга. Мои хорошие, ну, это, конечно, печалька, но надо что-то с этим делать. Настоящие друзья так не поступают. Настоящие друзья, они уважают друг друга, они любят друг друга. Они к друг другу очень открыто относятся, а не по-свински. Не списывайте свинское поведение на особенности характера человека. Это не так. Человек по жизни свинья, понимаете? Как известно, свинья везде болото найдет. Человек вас за собой тянет в это болото. Зачем вам это болото? Зачем? Здесь нужно как-то то ли дистанцироваться, то ли переводить отношения в другое русло. Не терпеть, не принимать и себе, опять же, цену знать. Друг, как, знаете, друг либо подруга, как не настоящий идет. Понимаете, это не настоящий человек, не настоящая дружба. Свинское поведение. И еще, если вы в паре, в браке, и у вас есть незамужняя подруга, либо неженатый друг, то здесь по свинскому поведению явно ваша подруга, либо ваш друг к вашему мужу, к вашей жене клинья подбивает. Да, человек вот прям свинячит в вашу сторону, а вы все там глаз так закрываете, либо прикрываете, думаете, ну как же, это же моя подруга, это же мой друг. Слушайте, ну надо что-то менять. С правой стороны вы это позволяете. Как вот эту стрелку вниз, так и свинство вы позволяете по отношению к себе. Так, с левой стороны вы печалитесь о том, что не случилось. Очень сильно печалитесь, как будто бы вот в одну точку смотрите. Да, вот одна закрытая дверь. Вы на нее смотрите, вы в нее стучитесь, печалитесь о том, что она закрыта. Там замок большой, вы там либо не успели, либо не попали, либо перед вами эту дверь закрыли. И при этом вы не смотрите по сторонам. Вы плачете о малом,
упуская из вида огромное, да, из внимания вот такой огромные возможности, огромные шансы. Не на то вы концентрируетесь, не на то вы смотрите. Вам нужно расширить кругозор. Вам нужно выйти за рамки. Почему эта дверь для вас закрыта? Эта дверь не вашего формата. Это мизер, это самое минимальное из того, что возможно. А вы прям уперлись в эту дверь и вот тарабаните, плачете, меня туда не пускают. Расширьте кругозор, оглянитесь, посмотрите направо, посмотрите налево, вверх голову поднимите. Вы ахнете от тех возможностей, которые уже вам доступны, которые уже перед вами открыты. Но вот показывают достойного человека, который вот уперся в одну точку и упускает, не видит, не замечает и очень сильно вот горюет, тоскует. Милые, выходите из этого состояния, вам это противопоказано, да, вот так вот тосковать и себя накручивать. У вас психика слабая, вы очень ранимый человек. Ранимый, и из-за нарушений вот этого психосоматического состояния у вас очень часто и боли возникают, и иммунитет у вас ослабевает. Я понимаю, что если вы одна, да, некому помочь, никому подсказать, но все в ваших руках, все в ваших руках. Будьте сильнее, будьте мудрее, смотрите по сторонам. Смотрите, вот уже какая ситуация, где вы четко показывают, что вы не видите. Вы закрыты, как в ракушке, сам в себе, сама в себе. И вы ни людей не видите, ни возможностей не видите. Надо что-то с этим делать. Обязательно. Надо что-то с этим делать. Выходите почаще из дома, почаще общайтесь. Если трудно общаться, начните хотя бы с общения в интернете. Да? Нужно что-то с этим делать. Очень много возможностей с левой стороны, и они прям повсюду, а вы в одну точку и плачете. Так нельзя. Так, здесь у меня женщина пытается разорвать связь с каким-то мужчиной. А не может. Не может, они как связаны. Женщина мужчину во многом винит. Может быть, она и права. Но вы действительно идете в одной связке. У вас кармические отношения. Вы друг другу учителя и наставники. Смотрите, как бы вы сейчас ни пытались разорвать, это невозможно. Невозможно. Знаете почему? Потому что между вами очень много злости и обид. И если вы хотите эту связь порочную разорвать, научитесь принимать и прощать. Только в этом ключе. А вообще я вижу, что вы еще много-много лет вместе будете. Но не так, как сейчас, не в этом формате будут отношения, а отношения будут очень медленно, но стабильно улучшаться. Знаете, как крутая лестница вверх. Да? Каждый шаг дается с трудом. Да? Ноги устают, там, трястись начинают. Но вы все равно покоряете эту лестницу шаг за шагом. Вы поднимаетесь все выше и выше, и отношения все лучше и лучше становятся. Это кармическая связь. Ее нельзя разорвать. Нельзя. И даже если что-то случится, прям такое катастрофическое, да, и связь разорвется, поверьте, в следующем воплощении будет то же самое, но только со звездочкой. То есть еще сложнее будет. В ваших же интересах эту карму с этим человеком пройти, какой бы сложной она ни была. Вы можете. Вы можете. Вы никуда друг от друга не деваетесь. Повязаны. Вы думаете, ему с вами легко? Да он от вас плачет. Когда вы не видите, он правда, вы его до слез доводите. И он вас доводит, и вы его доводите. Вам двоим тяжело. В этом и есть кармический урок. В этом и есть кармическая связь. Не пытайтесь ее рвать, а пытайтесь улучшать взаимоотношения между вами, пытайтесь договариваться.
вам двоим тяжело. Не усложняйте жизнь друг другу, а договоритесь вместе помогать друг другу и нести эту ношу. Так будет гораздо проще. И еще, не у всех отыграется, а вот у кого-то конкретно отыграется. У вас, у вашей пары, да, у вашей пары, у вашей семьи будет переезд. Переезд очень-очень далекий. Переезд очень сложный, но потому что далеко будете ехать. И жизнь с нового чистого листа начинать. Вот это, кстати, вам очень поможет. Это очень улучшит ваши взаимоотношения и очень сильно вас сблизит. Действительно, будет возможность даже и закончить эту карму, да, пройти и закончить. Вот если вы объединяетесь, друг другу помогаете, на новом месте, с нового чистого листа вы начинаете абсолютно новую жизнь. И то, что вы считаете сейчас невозможным, там его простить, там какие-то обиды забыть, все это прям сотрется, в один момент сотрется. Вы еще очень счастливы вместе будете. Скорпион и прекрасный голубь мира. Человек токсичный, агрессивный, злостный рядом с вами. А вы, как голубь мира, очень светлый, добрый, позитивный человек. Вы знаете, его вверх возьмете. Несмотря на то, что скорпион большой, а вы маленькая голубка, вы возьмете над этим человеком верх. Этот человек сломается, уже начинает ломаться, он уже не хочет никого жалить. А дальше будет больше. Вы постоянно этой своей добротой, позитивчиком, улыбочкой, вот этим вот всепрощением, тем, что вы постоянно готовы дать руку, подать руку, улыбаетесь, открыты, вы ломаете этого скорпиона. Вы подталкиваете этого скорпиона к очень серьезным метаморфозам. Вы знаете, то ли пример вы подаете, то ли вы действительно как исцеляете этого человека, исцеляете от его токсичности, от его яда. Вы на правильном пути, у вас все получится, этот человек другим станет. Тот, кто сейчас скорпион, совершенно другим станет. Так, чуть выше. Дракон, который постоянно пытается взлететь, а не получается, либо тяжело лететь. Но дракон — это успех, дракон — это новая жизнь. С правой стороны. Тяжело лететь, много страхов, много переживаний. Кто у меня стремится к успеху, к каким-то достижениям, к каким-то улучшениям, обновлениям в жизни. У вас все есть для этого. Чего не хватает? Смелости не хватает, решительности не хватает. Слишком много страхов, и плюс вы еще постоянно каких-то глупых людей слушаете, либо глупым людям очень сильно доверяете, верите. Уберите лишнее из своей жизни. Прекратите бояться. Один раз живем. Прекратите бояться. Прекратите. Летите. Вы в правильном направлении начали свое движение. Вы в правильную сторону смотрите. Успех у вас уже не за горами. Страхи скиньте и вперед, как говорится. И не слушайте вот этих вот советчиков, людей, которые типа все знают, но сами ничего при этом не делают. Вот не слушайте их. Слушайте только экспертов, слушайте профессионалов. Вот конкретно, да, человек добился. Вот этого человека слушайте. А вот таких пустобрехов, да, которые себя там бьют в грудь и говорят: да вот я, вот таких не слушайте. Дракон, лететь. Страхи сбросить, этот балласт сбросить и лететь. Вы уже в правильном направлении. Все, что вы делаете, это правильно. Просто берите и летите. Успех уже не за горами. С левой стороны у меня образ человека, который оседлал змею. Меч в земле, ангел над головой. Человек, который обладает незаурядными способностями. Сильный человек, мощный человек, талантливый человек. Человек, кого высшие силы особо оберегают, любят
и хранят. У вас особая миссия в жизни. То, что вы проживаете, то, что вы уже пережили, это все необходимые знания для выполнения своей миссии. Но вы воин, причем воин света мне идет, да, потому что и меч рядом с вами. Змею оседлали. Ну, зло, бороться со злом, побеждать зло в любых его проявлениях. Вы сильный человек. Сила, мощь — это то, что у вас внутри. Но то, что еще спит, оно еще не проснулось. Да, ваше предназначение — бороться со злом во всех его проявлениях, и вы будете это делать. Вот эти ангелы у вас в голове, которые летают, это не только ваши защитники, но и ваши учителя, ваши наставники. Вам снятся странные сны, с вами все время какие-то странные вещи происходят. Это про ваш дар, это про ваше предназначение, и вам от этого не уйти. Хотите вы этого, не хотите, но вы свое предназначение точно исполните. Такая особая миссия на вас возложена — бороться со злом и побеждать зло. Это вы, и это про вас. Мои хорошие, на этом все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.